Друзья, всем привет! Новый проект под названием «Тиски из швеллера». Все размеры я даю на видео. Весь металл я использую 6 мм. Шпилька диаметром на 18. Беру пластину и делаю ходовую часть, швеллер, уголки и пластина. На пластину устанавливаю швеллер с уголками. Делаю прихватки. Это будет ходовая часть. Проверяю все по зазорам для точности и для надежности. Пластины 2 мм для зазора. И привариваю верхнюю пластину к корпусу. Пока что все делаю на прихватках. Струбцины в сторону, сделал прихватки и проверяю все на точность. Все зачищено и зашлифовано. Пластину под винт 10 мм с внутренним диаметром на 18 привариваю к швеллеру. Три 18 гайки свариваю вместе и привариваю к корпусу. Дальше из тех самых 18 гаек делаю рукоять для зажима. Проверченное отверстие на 14 под 12 арматуру. С двух сторон арматуры привариваю гайки на 14. Все зашлифовал, получилось красиво. Далее по процессу делаю изготовление губок для тисков.
нарезание резьбы в уголке под будущие губки. В губках проверчены отверстия на 8 и делаю подпотай на 15. Процесс изготовления губок продолжается. Лепестковым кругом на болгарку все зашлифовываю. К швеллеру и к основанию привариваю пластины с губками и уголками. Ставлю винт на место и прижимаю эту всю конструкцию. Ставлю боковые пластины, те, что будут привариваться к уголкам. Делаю пару прихваток. Ну а теперь, естественно, когда посмотрели, что все ровно и красиво, провариваем все надежно и качественно. Боковины уголков закрываем тем самым металлом 6 мм. Так выглядит после полной проварки, но еще не зашлифовки. Для более мощности и
усиления этой всей конструкции добавляю пластину 10 мм наверх тисков для верхней части. Все это дело зачистил лепестковым кругом на болгарку. Все получилось довольно качественно, красиво. В шпильке внутри нарезана резьба М5 для зажима гайки с внутренней стороны. Все это дело красим, ждем, когда высохнет, и собираем. Теперь можно все это дело собирать. Кому видео было интересным, полезным, кого оно впечатлило, ставим лайки, подписываемся на канал, обязательно не забываем подписываться. Всем удачи, всем пока!